Питающий шампунь для восстановления волос Nourishing Repairing Shampoo является, пожалуй, наиболее универсальным среди всех шампуней линейки Keraplast Natur. Он подходит для частого применения на поврежденных, сухих и истощенных волосах. А это значит, что подойдет практически всем, кто подвергает свои волосы агрессивным химическим, термическим или механическим процедурам. Шампунь обеспечивает поврежденным волосам интенсивное питание и увлажнение, закрывает кутикулу, придает объем, облегчает расчесывание, возвращает волосам здоровый вид, жизненную силу и блеск. Содержит бессульфатную моющую основу нового поколения, которая не вызывает раздражений и очень бережно очищает кожу головы и волосы от загрязнений. В качестве основных действующих ингредиентов содержит кватернизованный кератин, активный комплекс гидробонд, керамиды А2 и провитамин В5. Кватернизованный кератин восстанавливает цепочки аминокислот поврежденных волос. Активный комплекс гидробонд состоит из гидролизованных растительных протеинов, гиалуроновой кислоты, треголазы, пулулана и алгина. Оказывает мощное увлажняющее действие, закрывает поврежденную кутикулу, восстанавливает стержни волос и предупреждает их дальнейшее повреждение. Керамиды А2 действуют как цементирующее вещество, которое скрепляет чешуйки кутикулы и обеспечивает волосам должную защиту. Провитамин В5 хорошо удерживает влагу внутри волос, предотвращая их сухость, ломкость, расслоение и сечение. Кроме того, формула шампуня не содержит сульфатов, силиконов, парабенов, минеральных масел, искусственных красителей и отдушек. Упаковка шампуня производится из специального пластика, который распадается в 150 раз быстрее обычного и не загрязняет окружающую среду.